Что может быть страшнее тюрьмы? Только лаборатория смерти посреди моря. В 1896 году чума добралась до России, и власти в панике искали место для секретных опытов. Форт Александра I стал идеальной тюрьмой для смертельной болезни, полная изоляция от мира. Здесь разместилась Кома-чум, первая противочумная лаборатория в России, где ученые рисковали жизнями ради спасения миллионов. Сегодня форт разрушается, но его чугунные лестницы и механизмы все еще хранят тайны героических ученых. Форт Император Александр I – место, где наука победила смерть. Но время побеждает все.